Это простой, но очень полезный салат. Для этого нам нужно луковица, которую мы замаринуем в растительном масле и в уксусе. Оставим мариноваться, пока нарежем 2 огурчика и 1 помидорчик. Для этого нам еще нужно будет отварить 3 яйца. Вся фишка салата заключается в том, что он с тунцом. Это просто нереальное божественное сочетание. В конце нам показалось, что чего-то не хватает, и мы решили добавить еще и болгарский перец. Выложили все красивенько на листы салата, и вуаля!